Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три, четыре. Раз, два, три. Закончили. Влево, вперед, вправо, вперед. Влево, вперед, направо, вперед. Еще раз влево, вперед, направо и вперед. Можно друг на друга. Следующее упражнение – это вращение плечами. Занимаем исходное положение, ноги на ширине плеч. Вперед. Раз, два, три, четыре. И готовимся делать в обратную сторону. И раз, два, три, четыре. Остаемся в том же положении и приступаем к вращению локтями. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. В обратную сторону. И раз, два, три, четыре. Раз, два, три. Закончили. Выполняем наклоны. Исходное положение. Ноги на ширине плеч, руки на пояс. Вправо, вперед. Влево, вперед. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три. Закончили. Выполняем вращение корпусом. Ноги на ширине плеч, руки перед собой. Скручиваемся. Вправо, вперед. Влево, вперед. Вправо, вперед. Влево, снова вперед. Раз, два, три, четыре. Начинаем вращение тазом. Ноги на ширине плеч, руки на пояс. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три. В обратную сторону. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три. Закончили. Выполняем наклоны. Исходное положение. Ноги шире плеч. Начинаем справа. Раз, два, три. Прогнулись. Еще раз. Раз, два, три. Прогнулись. И последний раз. Раз, два, три. И прогнулись. Выполним приседание. Исходное положение. Ноги шире плеч, руки перед собой. Начали. Раз, два, три, четыре. Еще раз. Раз, два, три, четыре. И последний раз. Раз, два, три. Закончили. Для самых стойких. Прыжки на месте. Повторяйте вместе с Луизой и Маратом. Поехали. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И самое сложное упражнение на сегодня – это подъем на носочках. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три. Закончили.